Добро пожаловать на канал Газ 3 за неделю. Сегодня будет Дирол, арбузно-дынный коктейль, водки на неделю. Дадим отдохнуть какое-то время. Прошло, не знаю, неделя, 2-3. Монтаж покажи. Это я тоже не знаю что, это какие-то жвачки с каким-то вкусом. Вкусим. Такая вот мутная водица. Давайте, друзья, за ваше здоровье, добра не доведет. Ой, какое мятное! Это классная штука. Ягодная и еще ментоловая. Как будто электронку хуернул. Вот то же самое по горлу хуернуло. Но привкуса водки во вкусе нет. Она сама по себе тяжелая, когда пьется. Но сам вкус, он заебись. Дает такой немножечко холодок такой в мозг, который немножечко отключается. Это прям вкусно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока.